Скажи, Отец, как долго путь наш будет длиться под знойным солнцем в жгучих всех песках? Нам по ночам, Отец, уже не спится. Когда же мы увидим Ханаан? Одна пустыня, да земля сухая, и этот лишь дымящийся Синай. И гложет сердце грусть, тоска немая. Скажи, Отец, не видно ли Ханаан? Отец промолвил, вдаль слезой взирая: уверен Бог обещанным словам, сильна спасать рука Творца святая. Еще немного, и мы будем там. Далекий путь, устали наши ноги, отцов своих в пустыне погребли. Но есть надежда с упованием в Боге дойти до обетованной земли. Дорога жизни, трудности, невзгоды, и нелегко порою нам идти, когда вокруг шумят, бушуют воды и плещут волны зла, нечистоты. И кажется, все будто бы обычным. Ушел, пришел, как в колесе нам стало все привычным. Заботы, жизнь, какие-то дела. А если вдруг вот так в одно мгновение предстать пред Богом каждому пришлось, что скажешь Богу, друг, ты в извинение, какой же плод ему бы ты принес? О, мало жить лишь для себя в угоду, о, мало знать, что у тебя нужда, а кто-то ищет свет, во мраке бродит, и рядом кто-то гибнет во грехах. Вопросов разных в жизни нашей много, на все ответов может и не быть. Вопрос один: каков ты есть пред Богом, решает участь всей твоей судьбы. Велик наш Бог, воистину велик, могуч и страшен силой и делами. Его не могут небеса вместить, и в тот же миг Он тут, Он рядом с нами. Он хочет жить, ходить с тобой, со мной. Его же царство в неприступном свете. Ему поют хвалебные слова святые в небе ангелы и духи. А Он же, наклонивший небеса, к твоим молитвам направляет ухо. Святой, превознесенный Бог богов, высокий и живущий вечно. А Он на слабых на руки берет, как пастырь носит у груди овечек. Иди к Нему, ищи лица Его, познай Его, Его любовь и силу. Входи к Нему в присутствие Его, ищи общение с дивным и всесильным. Святое небо, вот Его престол, подножьем ног Он землю называет, но в сердце сокрушенном дом Его, покой Он со смиренным разделяет. Хвала Ему. Аминь.